Первый Клиента, у Ну Вот, но ситуация такая: я ехал на машине, остановил гаи меня инспектор. А, ну, уже это не первый раз был, но это последний случай, который по был. А, ну, естественно, я уже сразу, как... я уже был подготовленный, знал, что спрашивать. Вот. ну, почему он меня остановил? А он ответил, что не были включены фары, то есть, ну, ближнего света. Ну, так по закону я должен был это сделать говорили, говорили, они относятся, ну, то есть разговор что -то в таком плане. Я позвонил, да. Позвонил э юристам, говорю, такая ситуация, они говорят, да, как бы по закону вы нарушаете, но э -э, но среди вас есть, вот рядом есть населенный пункт какой-то. Я говорю, ну есть застройки, дома, все. Они -э -э -э, говорят, хорошо. А передайте ему, что так как, ну там, закон такой есть гласит, что если э -э только в населенных пунктах вы имеете право, ну, не включать света ближнего свет? Ну, говорит факт, да, фары ближнего света. Вот, ну, закончилось, тем что, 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 да, ну, закончилось что, тем, что говорит, да, ну, закончилось тем, что Гарри сказал, счастливого пути, до свидания. Как вы себя чувствовали при этом? Ну, я чувствовал себя свободно, улыбался, не знаю. Вот и так. не напрягался в тот момент, когда другие могли бы сейчас полезть? Ну, да. для того, чтобы оплатить штраф. Спасибо большое вам. Всем добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Ирина Терлецкая, город Пользуюсь услугой тарифов платимов по уже второй год. Еще вам сказать такую историю. Я сама предприниматель, и у меня водитель, который доставляет питьевую воду по городу. У меня была ситуация накануне Рождества, это пред называется. И я хочу вам рассказать те ощущения, которые я получила по сопровождению Европейской юридической службы, которые меня вели юристы, потому что, когда я приехала на происшествие ДТП, и водитель, который был, и его реально просто грузили, потому что сказали, у тебя есть 10 минут, никаких да и ничего абсолютно. Или 2000 долларов, или тебе ключи, ты даешь за бар это X5. И а, тут я приезжаю, маленькая девочка, и... А, я спокойно звоню юристам, говорю этому человеку, который приехал тоже папа, там, вот так вот, начинает на меня э ругательным матом и так далее. Да? Э -э и я я говорю сразу, как... что, я, что я являюсь клиентом, да, европейская я я юридическая. Спокойно, я сейчас позвоню своим юристам, и мы сейчас решим, как нам действовать в этой ситуации. На что, естественно, было mm. то же самое, я была было спокойно, но я хочу сказать, что... А, самое главное то, что все время меня вели юристы по, по этой ситуации, они мне давали четкий алгоритм действий, что делать. И самое главное, что это было 6 число, потом 7, 8, 9, это все э, государственные выходные, а после этого это были инстанции ДАИ, Рэо, арест э, Майданчик да, на Усхопрайда. Я вам хочу сказать, что самое главное, что я точно знаю, что я не переплатила ни одной гривны, там, где можно было. Понимаете, да, какая ситуация. И эти все дни я знала, что делать. А еще самое главное, что рядом стояли знакомые, которые приехали, которые были при, при знакомстве, и они смотрели в стороне, как я решаю вопросы. И это очень много вас стоит. Спасибо. Спасибо, Спасибо. Я думаю, я не буду проти, якщо буде на українській морі. Місто Тернопіль користуюся тарифним планом Platinum Family вже другий рік. Подія відбулася з працівниками ДАІ минулого року, коли я тільки придбав тарифний план Platinum. Це була фактично моя перша історія використання. Ситуація наступна. Зупинившись на парковці, до мене підійшли працівники ДАІ і запитались мої документи. Окрім мого автомобіля, на парковці знаходилось ще вісім. Те, що я почув від працівників Даї, що я зупинився на перехресті, тобто порушив правила дорожнього руху. Тому була пропозиція домовитись, так як було на малюнку. Насправді, ну, в принципі, розуміючи, що я нічого не порушую, ну, від мене чогось хочуть, запропонував просто а, пару хвилин зачекати, оскільки я зв'яжуся зі своїм юристом і запитаюсь. Як мені діяти в цій ситуації і як розмовляти з вами? Що було для мене вразливо, це те, що юрист, Європейської юридичної служби чітко мені назвав посилання на законодавство, сформулював мої наступні дії. Тобто, Працівник да склав протокол, склав постанову, і те, що я почув від юриста Європейської юридичної служби, це те, що ми будемо подавати на них у суд. Тому що порушуються права Конституції громадяни України у позбавленні його про захист. А, насправді ситуація відбулася у суді, а, суд ми виграли, 575 гривень штрафу я не заплатив. Тільки дякуючи тому, що юрист докорінно знав послідовність моїх дій і він мене провів. Тому ну, така ж спосіб. Так чисто дріб. Коли це все відбувалося, я дещо відчував якусь, можливо, передосторону. А коли все відбулося, я просто був щасливий, що насправді люди, яких я навіть не знаю і не бачу, мені допомогли в тому, що я зекономив гроші, які в принципі не повинні були платити. А, ключова атака люди, яких ми не бачимо і не знаємо. Да? И в этом э, есть особый, э, особый смысл, особая суть. Дистанционная услуга. Мы не видим и не знаем, кто работает с нами.